Я вітаю шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма інтерв'ю дня. Моє ім'я Олександр Сопенник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про виставку кривірського художника Анатолія Труфкіна, яка вчора стартувала в міському виставковому залі і присвячена 70-річчю видатного митця криворіжя. А наступні наступні хвилин нашого ГТРу Ми проведемо саме з, з паном Анатолієм. Пото ради вітати вас. Добрий вечір. Пане, давайте почнемо з такого запитання. як взагалі почався, так? І коли ваш творчий шлях? А, добрий вечора, шановні. Мій творчий шлях почався в 1983 році після багатьох собив. Творчеством я занимался, в принципе, намагался и в студенческие годы. Там получалось, что после моей защиты у меня была дипломная работа. Дипломная работа называлась «Утро. Ранок». И тогда члены спилки намагались меня взять в спилку художника Украины. Такая была думка у моего оппонента. И приводу в мене графика шла очень дуже гарно, мягкие материалы, оливцы акварели и так далее, то для меня было уже как бы начало всего лишь исследования, что ли, нашего жития и намагався найти ту линию своего творчества Яку, я до сих пор и намагаюсь совершенствовать. Поэтому весь период моего творчества получается, что я писал всеми материалами, живописными материалами, всеми графическими я испытывал. И до сих пор я испытываю, потому что техника письма и масляными красками акрилом, если сочетание есть, есть очень много экспериментов, которые я провел для себя, исследовав э, живописную фактуру. Это высказывание Тарабукина в 910 год, еще что живописная фактура это и есть первое как бы звено композиционное, композиционное. Э, пробачьте, будь ласка, э, еще я разбавляю. Э, одельскую мовою. <клышко> а, вчера а, намагалась а, мне задавать много а, ну, вопросов, как это робилось, почему а, так а, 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 а вышли до, до, того. А, там у меня представлены а, в моей экспозиции сейчас а, а, пейзажи, натюрморты а, и жанровые сложные композиционные картины большого формата есть маленькие такие закодированные в композиции коды, которые только я могу их расшифровать, и постепенно люди будут расшифровывать. Постепенно есть работа, которую я, я писать в 11-м уроке, в этом уроке, два уроке я ее намагался усовершенствовать, и получалось, что эта работа еще должна быть написана до конца. То есть mm -hmm. есть такая вот волна в моем творчестве. Что можно сказать про изобразительное искусство, которое оно... Ну, я вчера просто наблюдал, как доброта в моем творчестве, она сработала, и они подходили и говорили, Анатолий Дебянович, идешь, опа, хорошая работа, красивая, она ложится просто на душу и на сердце, дальше еще лучше, дальше еще лучше. Я говорю, почему вот так вот с таким восторгом вы э -э, рассматриваете картины, а потому что у вас очень звучащие краски. <клёх> Звучащие краски, они не были в начале, в начале моего периода творческого, они были очень мрачные. Может быть, от того, что вся жизнь какая-то была такая, только испытания, житейские испытания. А потом эти житейские испытания, они стали уже более-менее как-то применимы к моему творчеству, более я ощущал свою палитру. Слава Богу, она у меня теперь... Та палитра, которую я ее должен дальше совершенствовать, я совершенствовал свои композиционные навыки, приемы технические и есть у меня только мои технические приемы. Они не похожи на других художников по исполнению, по композиции, потому что я всегда говорю, что если ты живешь и через пропуская через сито первое сито у тебя информация, значит это истина. Что естественно для тебя? Это первое сито. Второе сито это у меня добро. Пропускаешь через сито, просеиваешь гадости и все прочее, оставляешь только добро. И третья полезность. Третье сито у меня получается полезность. Эта полезность, она теперь я вижу обратную связь. От зрителя я получаю то, чего я пытался донести в самых ранних периодах. Мне очень интересно было, когда в своем творчестве, я говорил еще в интервью, Дудчака был, я говорю, я добьюсь такого состояния на выставке, когда многие ваши зрители, наши зрители, получат слезы умиления. Вот вчера это произошло. Ко мне подходит мужчина и говорит, «Анатолий, от твоих произведений у меня просто слезы наворачиваются. Как это так?» Я говорю, ну от я потім познайомився з цим зрителем всех остальных, я говорю, вот то, чого я добивався. А що ви відчуваєте от в ці моменти, от коли людина підходить знаєте, до вас з такими емоціями після перегляду ваших робіт? Це дуже гарно для моєї душі, для нього, для його душі, для чоловіка, для жінки, для е, маленької дитини. Це дуже гарне почуття. Це, Поднятие до неба» – «Я кость так вычуваю я». Тому, уважаю всем, разумите композиции, разумите творчество художника, прежде чем зайти в зал, например, познакомьтесь. История искусств. Есть технический арсенал у художника. Какие техники? Какие материалы изучайте материалы смотрите когда покупаете картину смотри переворачивайте картину смотрите как она загрунтована и так далее это очень такая э, научная работа в принципе если художник работает э, во благо человека то он и для человека старается сделать шедевры я считаю что многие шедевры они создаются и спонтанно и осмысленно mm -hmm. вот это так а, патроль а сколько будет выставка Ну, директор казав півтора місяця. Півтора місяці, так. тобто всі бажаючі можуть відвідати так, так. і подивитися на ваші роботи. Яке послання або емоції, вже так будемо підсумовувати нашу розмову. От які послання або емоції ви хочете передати глядачам через оцю виставку, яка присвячена ну, вашому ювілею? Я намагався донести любов до життя. Люб до митца, до мистецтва, любовь. Это первое. Другое – это любовь до человека. Э, яка людина изображена, яка людина жива и не жива, например. Там есть у меня картина, которая посвящается моему роду. Мы Трувкины переселенцы из Болгарии э, в 800 году, там в 812 году, в 30 <coughs> Поэтому и эту картину я начал, когда началась война. Я же тоже переселенец, потомок переселенцев болгарских. И поэтому эта картина, эта картина для меня была э, какой-то исторической э, Для меня сравнение э, украинской украинских беженцев и э, болгарских беженцев. Это тоже вот я донес, наверное, донес, в принципе, люди смотрели, и мне понравилось, как обратная реакция пошла. Что вы хотели еще узнать о том, что... Що я намагався. Що ви сподіваєтесь передати? Ви сказали, це любов, так. це любов до митця, любов до мистецтва. І до людей. Я думаю, що це вам вдалося, і я думаю, що ті, хто ще е, хочуть і ті, хто ще будуть е, е, відвідувати вашу виставку, півтора місяці в них є. Е, задля цього є телефони. Нехай зателефонують. Я прийду, прийду, розкажу, покажу. Віло подробностей, так що у нас можуть бути зустрічі з класами, з дорослими людьми. Неважливо, я буду готов для зустрічі. Чудово, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Пан Толі, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякую, Пробачте, будь ласка, за мою щиру українську мову. <реш> я думаю, що все було добре, адже ми говорили на мові творчості. Я думаю, так. що вона доступна всім тим, хто дивиться сьогодні перші міські телеканали. Щиро дякую вам. Я вам дуже дякую. До побачення. А вам нагадаю, що ви дивились програму інтерв'ю дня і говорили ми про виставку кривруського художника Анатолія Трувкіна. В гостях у нас був сам митець Анатолій Трувкін. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.